Ее экранный брат Джейми Ланнистер после «Игры престолов» тоже не остался в стороне. Николай Костер-Валдау прошел в «Игре престолов» путь от высокомерного засранца до героя, за которого зрители переживали всей душой. Меня называют цареубийцей, клятва преступником и подлецом. А ты просишь нарушить еще одну клятву. На момент начала съемок Николаю было 40 лет, сейчас актеру 54 года, и недавно с ним случилось нечто настолько безумное, что в это трудно поверить. Он получил сотрясение мозга в драке с медведем.